В испанском языке 16 времен, из которых активных 13. Хочу вам показать, как звучит одна фраза, одна и та же фраза в этих 13 временах. Если вам интересно, послушайте до конца, а сначала позвольте вас пригласить со мной поболтать на испанском. Будем говорить на испанском, только говорить без всякой грамматики, бесплатно. Да, бесплатно. Я решил проверить, насколько вам разговорный клуб испанского языка интересен, и предлагаю в эту пятницу, 17 мая в 8 утра или в 15 часов по Москве общаться со мной на испанском языке. Но если ваш уровень знания испанского языка элементаль А2, если вы только начинаете элементаль А1, к сожалению, вы, конечно, не сможете общаться со мной. Поэтому приглашаю тех, у кого минимум элементаль А2. Будем говорить о нашей повседневной жизни. Ничего сложного, будет интересно. Если вам интересно, напишите вот мне вот сюда. Напишите Умберто, я буду участвовать в 8 утра или в 15 часов. Как вам удобно, как вам удобнее, как хотите. После того, как вы напишите, вы получите подсказки кое-какие и подарок. Итак, как вы думаете, звучит фраза «Я по тебе скучаю» в 13 временах испанского языка? Поехали! Я всегда по тебе скучаю. Siempre te extraño. Сегодня я по тебе скучал. Hoy te he extrañado. Раньше я скучал по тебе. Antes te extrañaba. Вчера я по тебе скучал. Ayer te extrañé. Я до этого по тебе скучал. Я antes te había extrañado. Сейчас я скучал бы по тебе. Ahora te extrañaría. Я вчера скучал бы по тебе. Ayer te habría extrañado. Я завтра буду скучать по тебе. Mañana te extrañaré. К лету я уже буду скучать по тебе. Para verano te habré extrañado. Возможно, я по тебе скучаю. Es posible que te extrañe. Возможно, я уже скучал по тебе. Es posible que te haya extrañado. Если бы я скучал по тебе, si yo te extrañara, если бы раньше я скучал по тебе, si antes te hubiera extrañado. Предлагаю, если хотите, напишите мне в чате, какую фразу вы хотели бы сказать на испанском в любом времени, и я вам приведу. Напишите, и я вам отвечу.